Доброе утро, дорогие друзья! Сегодня на завтрак я решила приготовить манную кашу. Как-то редко я ее готовлю, но в принципе я ее люблю. Рекомендуется покупать манную кашу марки Т, значит твердая. Видите, вот тут на пачке всегда подписано. Чаще всего продается М. По рецепту соотношение жидкости манки должно быть 1 манка 6 жидкостей. Итак, берем молоко, выливаем 1 стакан, примерно 1,5 стакана молока и где-то столько же воды. 1 и еще половинка. Итак, в общей сложности у нас получилось 3 стакана жидкости, и мы ставим ее на плиту. Итак, жидкость у нас уже на плите, на среднем огне, и сразу же мы начинаем добавлять манку. На 3 стакана жидкости это примерно полстакана манки. Вот у меня полстакана. Прям вот в холодную я добавляю, но она постепенно нагревается, пока стоит. Теперь газ прям еще чуть-чуть поменьше, такой небольшой, но чтобы разогревалось. И помешиваем слегка иногда. Немного добавляем соли. Не даем ей вот стоять и кипеть прямо, иначе будут комки. Нужно постоянно помешивать, чтобы на дне не образовалось такой застой такой из крупы. До закипания нужно постоянно помешивать. И сахар по вкусу. Пару ложек я добавлю. Так вот продолжаем помешивать, и она потихонечку начнет закипать. Продолжаем, пока она хорошо не закипит. Если вдруг вам вот в этот момент кажется, что она жидковатая, мне сейчас кажется нормально. Вдруг можно немножко вот так же припорошить, сверху добавить крупы, ничего страшного. Главное хорошо перемешать. Но сильно густую не надо, она еще загустеет очень хорошо. Видите, какая она уже теперь? Сначала была вообще как водичка, а теперь уже вполне себе каша. Вот если я перестаю мешать, видите, она уже в принципе закипела. Вот в этот момент, когда она закипела, прям совсем убавляем огонь, чтобы она чуть-чуть только кипела. Уже так много можно не помешивать, но иногда. Просто оставить ее вот так покипеть минут на 5. Но иногда помешиваем. Вот каша наша уже, смотрите, какая загустела. И вот она теперь вот так вот пыхает, называется. Как маленькие такие вулканчики. Раз, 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 раз. Вот так еще оставляем ее. Ну, помешаем и оставляем. Ну вот, прошло примерно минут 5, вот пока она у нас так вот кипит, пыхает. Сейчас мы ее выключаем, накрываем крышкой и даем постоять еще минут хотя бы 10. Каша готова. Сегодня у нас каша, я подаю с арахисовым маслом и с бананом. Вот так. Приятного аппетита. Можно с маслицем просто.